Друзья, каждый день наши легкие пропускают через себя тысячи литров воздуха, а вместе с ними пыль, аллергены, выхлопные газы и вредные частицы. Со временем в бронхах накапливается густая слизь, которая тяжело выводится и вызывает дискомфорт, першение и ощущение тяжести. И на это есть классный, мощный помощник для очищения дыхательной системы. Друзья, он работает на клеточном уровне, разжижает мокроту, усиливает выведение слизи и токсинов из бронхов, снижает воспаление и поддерживает естественную защиту легких. Этот продукт особенно актуален для жителей мегаполисов, курильщиков, для тех, кто часто болеет простудами или страдает от сезонной аллергии. Сегодня капсула в день поможет вашим легким самоочиститься и справиться с вредными воздействиями окружающей среды. Фантастический результат моего клиента. Мужчина курит много лет, кашель был его постоянным спутником, буквально мешал жить, но все изменилось после того, как начал применять этот продукт, и уже через 10 дней кашель прошел. Да, вы не ослышались, он сам не мог поверить, что такое возможно. Теперь он продолжает этот курс, пьет второй месяц для закрепления результата и полного очищения легких. Я вам хочу сказать о том, что вы можете мне написать в личку, я обязательно поделюсь с вами, скажу, как называется этот классный продукт. Желаю вам прекраснейшего настроения и, конечно же, легкого дыхания.